Бирсволд. Как получить в 2 раза больше серебра на покупку птиц? Хотите узнать? Смотрите это видео до конца. Приветствую. Представляю вам игру с выводом денег Бирсволд. В этой игре я на сегодняшний день зарабатываю по 2000 в день. Ну, примерно, да, там 1800-1900. Стартанул я буквально недавно, 20 июня 2021 года. И вот на сегодняшний день такой у меня результат. И дальше будет больше. Если хотите узнать, какой будет результат, подписывайтесь на канал, следите. Кстати, это видео вы также можете взять для себя, если вы партнер Бирсволд, и установите себе на канал, и при помощи него привлекать партнеров. А сегодня я расскажу вам о том, как вам удвоить количество серебра на покупку птиц. Дело в том, что вот сейчас у нас проходит акция. Кстати, она проходит не так часто, поэтому их нужно ловить, эти акции, и пользоваться. Но помнить о рисках. Вот, что подразумевает эта акция? Давайте так нажмем пополнить, смотрите. И вот здесь написано, что при пополнении счета серебро удваивается. То есть в любом пополнении счета вы получаете в 2 раза больше серебра на покупку птиц. У меня такой, кстати, возможности не было. Вот, поэтому я вас с этим поздравляю. Я пополнялся через Pair. Почему? Потому что здесь дается еще 10%. И вот смотрите, мы нажимаем пополнить через Pair. И вот здесь уже видно, что даже при пополнении на 100 рублей вы получаете 10 рублей от Pair, то есть 1000 серебра, и 10 тысяч серебра по акции, да, вот, то есть вы сможете купить в 2 раза больше птиц. Но почему я пополнялся на 10 тысяч, не на 20, там, не на 5, а на 10, да, кстати, можно пополнять на любую сумму. Но если вы хотите пополнять больше, чем 10 тысяч, да, пополняйте 2 раза по 10. Почему? Смотрите, потому что, смотрите, мы сейчас, вот ставлю я 10 тысяч, и здесь вы получаете 10 тысяч для покупок, 1000 бонус от Pair и еще 10 тысяч по акции. Плюс 10-20 билетов в рулетку. И вот что очень важно, это 2 такие сиреневые птицы, которые даются чисто только при выполнении от 5000 рублей, да? То есть за 5000, за 10 и так далее. Вот смотрите, если мы поставим сейчас 20 тысяч, то у вас будет, конечно, естественно, больше птиц. Это также интересно. 4 птички в подарок. Но на рулетку, билетов на рулетку, вам останется всего 20. Видите? 20. То есть, если, например, сделать 2 раза по 10 тысяч, то у вас будет 40 билетов на рулетку. Понимаете, в чем речь? А что такое 40 билетов на рулетку? Это 40 дополнительных птиц. Поэтому вот такой вам лайфхак. В общем-то, действуйте. Я, когда стартовал, у меня было 20 билетов на рулетку, и я выиграл, по-моему, 4 или 6 красных птиц. Кстати, ссылочка сейчас на видео всплывет, можете посмотреть. Итак, видите, да, видите преимущество этой акции. Вот, поэтому пользуйтесь. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки. Пишите комментарии. Кстати, вот, смотрите по поводу того, сколько у меня сейчас выходит. Это вот 1800, 1000, почти 2000. Ну вот, почти 2000 выходит. Дальше будет больше. Поэтому подписывайтесь на канал, следите за видео, смотрите за результатами. Вот, берите видео, эти устанавливайте, ставьте себе на канал, также для приглашения партнеров в свою команду. И если будут у вас вопросы, там же, кстати, под видео будут мои контактные данные, можете спрашивать. И там же под видео будет ссылочка на специальный мастер-класс по приглашению партнеров, да, специальная обучающая программа о том, как приглашать партнеров в этот проект. Вот, на этом все. Спасибо за просмотр.